Многие из вас спрашивают, как все-таки подтянуть второй подбородок. Итак, одно из самых лучших упражнений, которое мне очень нравится, еще помогает избавиться от храпа, напоминаю вам его. Язык поднимаем к небу и начинаем делать большие круговые движения, очень сильно при этом давим на небо. Сначала в одну сторону максимально, а потом в другую. Итак, язык к небу и круговые движения. При этом напрягается очень зона под подбородком. Я 3 раза в одну сторону сделала, теперь в 3 раза. В другую. Можно начать вот с 3, но постепенно увеличить до 10 раз. Желаю успеха!